Свою чергову зустріч журналіста мені Савенко розпочала з роз'яснення напрямків роботи відділу. Серед них пріоритетними є розгляд звернень споживачів, попередження порушень їхніх прав, а також поширення правових знань законодавства про захист прав споживачів серед населення. В центре муниципальных услуг у нас создано окошко по защите прав потребителей, где предоставляется муниципальная услуга консультирования потребителей по вопросам защиты прав потребителей. С начала года поступило обращение по вопросам защиты прав потребителей 685. Все обращения в отделе анализируются для того, чтобы выявить и определить причины обращений жалоб наших жителей города и и, соответственно, определить те мероприятия, которые будут направлены на устранение тех недостатков, которые возникают и на которые есть нарекания от наших жителей города. У ходе пресс-конференции Нина Савенко поинформировала журналистов про основные проблемные вопросы, с которыми останнім часом звертаються громадяни до фахівців. видео. Неизвестные лица ходят и предлагают якобы это услуги нашего канала, что мы представители канала. У нас определенная какая-то программа, поэтому никакой программы нет. Это обыкновенные могут быть или предприниматели, или не предприниматели, которые пользуются доверием наших людей, особенно людей, преклонного возраста. Люди доверяют, доверчивы. И они считают, так и есть. Кстати, и по многим квартирам ходят и говорят, есть программа по утеплению горе с полкома, поэтому вот именно наша, наша фирма определена по установке металлопластиковых окон. Поэтому тоже здесь надо быть очень осторожными и внимательными. Что касается вот той парфюмерной, например, компании, которая у нас есть на Карла Маркса, это компания с города Одессы. Они делают звонки по мобильным телефонам и тоже предлагают услуги прийти к ним в офис и сделать бесплатную маску после того как уже люди обслужились у них на руках оказывается есть кредитный договор на услугу по приобретению косметической продукции человека помнился после того как он уже вышел за пределы подпись поставил кредит есть чемоданчик на руках к нам приходят и говорят я ничего не помню Також начальник відділу акцентувала увагу журналістів на популярних наразі додаткових послугах, які пропонують споживачам великі супермаркети. Загласна закону о банках і банковської діяльності, стаття 55, п'ята запрещено банкам нав'язувати додаткові послуги тільки согласно по вибору нашого. потребителя. Но это нужно разъяснить потребителю. А многие просто не разъясняют, а предоставляют на подпись уже нашему потребителю. И точно так же, согласно закону о защите прав потребителей, это уже отнесено к нечестной практике навязывания товара. Мало того, во многих магазинах еще и навязывают дополнительно, ты должен купить на определенную сумму еще и дополнительно какие-то товары. Это тоже неправильно, это нарушение прав потребителей. Звернулася Ніна Савенко, иду до субъектов підприємницької деятельности. Хотелось бы, конечно, чтобы субъекты предпринимательской деятельности, если все стремимся в то, вступление в тот же Евросоюз, должно было, должно быть, вот эта вот честность в бизнесе. Самоконтроль на всех этапах, как, начиная от производства продукции, и транспортировка, и хранение, и реализация продукции, чтобы они честно относились по отношению к нашим потребителям и честно вели этот самоконтроль. По завершенні прес-конференції Ніна Савенко уважно вислухала питання журналістів та дала на них вичерпні відповіді. А також нагадала телефон, за яким мешканці міста можуть отримати консультацію фахівців, відділу з питань захисту прав споживачів, апарату міської ради і виконкому.